Народ, всем привет! Как и обещал показать, как буду обкладывать печь, камин. Вот. Также уровнем я тоже не пользуюсь, кладу на глаз. Потому что если четко ровно выкладывать, тоже некрасиво. Когда вот так вот выступает один за один, так камушек, она более красиво так смотрится. Делаем примерно зазоры сразу в палец толщину. Вот, в принципе все. Можно отпускать. Чуть подержали пару минут. И можно отпускать. В принципе, вот так вот получается. Если кому нравится, ставьте пальцы, не забывайте. Лайки, дизлайки, если не нравится. Вот. Главное, не забываем, когда только положили, сразу, когда по окончанию, все это отмыть. Ну вот он, в принципе, конечный результат всего этого, что у меня получилось. Вот так все.